В майнинге у нас основные затраты это как раз плата за электроэнергию. Когда у нас розетка стоила там, 5 центов, но никто об этом не думал, майнинг и так был бешено прибыльным, причем даже на дешевых устройствах. Сейчас, когда розетка у нас подорожала, если у вас есть э, тариф день-ночь, у вас средняя цена где-то 10 центов получается за 1 киловатт. Соответственно, ASIC сжирает uh, 3 киловатта в час. Это если мы говорим про S19 Pro, например, скажем так, без названий, это золотой старт входа в майнинг. И если мы говорим про уже более современные и более мощные ASIC, они потребляют 3,5-3,7 кВт. Есть некоторые, которые до 4 доходят. Соответственно, э, нам львиную -э, ль часть нашей прибыли приходится заплатить именно за электричество государства. Ну і понятне дело, если мы не будемо платить за это електричество, наша прибыльность просто виростає в разы. Соответственно, вот ми и прийшли к бесплатной енергії, ну а точнее к возобновляемой сонячної енергії. А щоб замовити собі сонячну станцію для майнинга і не тільки, звертайтесь в нашу компанію. Запис на консультацію по номеру в описі відео.